Опавший парк листвы осенней. Домашанский парк Лозовской. С одной стороны Домаха, с другой Лозовая. Опавший парк листвы осенней кленовой. Сказочно листвы. Шуршим мы листиками в осень. Ноябрь уж не за горами. Один клинок, смотрите, не опал. Он держит листья. Еще второй. Они самые стойкие. Остальные все осыпались. Не выдержали. Липка. Тоже зеленая. Березки. Еще тоже с листочками. Ну вот, все опали. А пару клёников вообще клёвые, клёные. То есть есть разные морозостойкие сорта посаженные. Когда-то здесь мы тоже садили. Это все детвора садила. Лозовская детвора, микрорайоновская садила этот сад. На субботниках 90-х. О, каких 90-х? Блин, я уже не помню. 80-х, 70-х. Ну да, блин, а что-то он медленно растет так. Неужели они такие медленные? Да, это 80-х парк посаженный. Вот этот. Да,